всем тем, кто подарил нам победу, посвящается. Давно отгремели раскаты войны, той самой трагичной для нашей страны, где прадеды наши насмерть стояли. Они же тебя и меня защищали, братишку, который совсем еще мал. Мой прадед, не зная о нас, защищал. Он жизнь защищал, не прерывалась цепочка. И мама моя, но и я, ее дочка, и бабушки наши, и дяди, и тети, их дети. Спасибо всем вам, что живете. И помните деда, он счастлив бы был. По сути, он жизнь-то нам подарил. А было у прадеда два родных брата, таких совсем юных, два брата-солдата. Погибли они, их война унесла. Грядущей победы ужасна цена. А как ее ждали все эту победу? Смерть, голод, разруха, все это война. И детство украла, и юность украла, и жизнь миллионов людей унесла. Весна 45-го, радость и слезы, победа, победа, об этом лишь речь. Весна 45-го, дата святая, и память об этом нам надо беречь.